И мне кажется, что доктор, доктор из этого, из этой больницы просто сказала, что он в очень плохом состоянии, надо его там очень быстро вывезти. Его, его вывезли. Позже. Сначала, сначала они, они с этого, с этого вообще с этого. С... Потому что, а потому что его, его из этой, за этой больницы хотели вести обратно в, в милицию. Но и она так сказала, что абсолютно нельзя, надо его выпустить, потому что он абсолютно не в состоянии, чтобы его могли там сейчас допрашивать. И потом коллеги приехали за ними, они сидели еще там в, в Черкасах на где-то на в каком-то Макдональдсе, я знаю, Макдональдсе. В, Макдональдсе uh -huh. в середине ночи сидели и ждали, чтобы приехала за ними машина из Киева. Но я только только это хорошее, что никто их там не убил. Думаю, вот это было три часа ночи, они сидели самые в этом. Но я, я говорю, хорошо, почему вы там так далеко ехали? Надо было где-то там у кого-то остановиться в, в, в городе, а не на окраину города и сидеть. С сидеть так в, в ночи, но ну, потому что потом вы бы только, только ваши ботинки нашли, ну. но, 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 но они сказали, но, но все-то как-то как-то все хорошо, хорошо кончилось, а потому что а почему еще а еще на этой в, в этой милиции они еще нашлись, потому что Высоцкий этот, который был оператором, решил, что надо отобрать свою камеру, они ему, у него взяли камеру и разбили, и он после этого всего еще раз нам да? требовать свою камеру отдайте мне камеру там даже ну то они ну, и только у него только счастливо, что его выбросили ничего да. больше не сделали а, насколько серьезными были повреждения ваших корреспондентов и э, имущество то есть э, технику вернули ли вам, mm -hmm. или, нет, или, или вам нет она была разбита разбита, разбита. Есть, на на какую сумму были у, ущерб О, большой Довольно большой, потому что это была хорошая техника. Это не, не, не знаю точно, но там было 80 тысяч долларов, наверное. Ну, камеру одну разбили, или потому камера что была информация мог... вроде две. Мне кажется, что одну. Одну, одну да. Одну. Это его, его, это еще его, его, его частная камера, он работал угу. на своей, которую он себе смог купить только что. Так что был в большом просто. А травмы mm -hmm. какие были? Они просто, там голову, голова разбита, в, в лицо, голова, там никаких, никаких переломов не было. Ну и морально, и языка. Хотя, ну там, там, эту, эту голову у Марчика очень, очень, очень разбитая была, там он восемь этих стрижек, uh -huh. да. да имел, а что, там что? Осталось? пресса, то есть не на то, что они к ним обращались, да, по ну, нет, журналисты нет. вообще не на что Нет, нет, нет. нет. Mm -hmm. Я только боялась, чтобы они не придумали, что это белорусы и чтобы они их не не отослали в Беларусь, потому что я тогда не знала, что это будет. Я говорю, я сказала, вы говорите Польское телевидение, все время Польское телевидение и все, потому что если Никто не знает, может ничего не случится, а может плохо. Это просто, просто неизвестно, что там сделают, если их скажут, что они такие какие-то беспорядки творили, в... приехали из Беларуси творить какие-то беспорядки в городе Черкасы. Это что тогда? Так что я, я, им, я им советовала, что мы говорили, что с польского телевидения. Хотя они белорусские граждане, так что это была проблема, потому что наше, наше посольство не могло, не могло ничего сделать под польской. Ну, потому что нет, это не польские граждане, это белорусы. Но, но я могу сказать, что коллеги это тоже очень хорошо все, все там помогали абсолютно очень-очень солидарность большую оказывает.